плохого. Отойди в сторону. Я кушать хочу. А я тебе кто? Кто? Папа. Какой я тебе папа? У меня нет еды. Многодетная. Папа! Уже не повторить. И все, что от них остается, это просто воспоминания. Самые классные воспоминания. Короче, я полетел сюда. Уйду. И, конечно, зато нашли Винни-Пуха. Прощай! Всем привет! Я с тобой буду.